Добрый, день, Добрый а что закрыли, и забаррикадовались? Ну потому что вы несете мне угрозу, не представляете да, ну, На какие подставы вы меня запустили? Да, Существует... Существует... Нет, это не подстава, это для, для полоумных такая подстава Для общем, людей такой подставы... Смотрите, если вы в... кажете, что я в розшуку, да, покажите да, мне постанову свинчика или прокурора не Копию не треву, постановы Василий, дивіться, вам 54 роки. Так? 55. 55. Так. Да. По, по 28 статті, згідно 14-го вислухай, 14-го році, якщо мені було 40 років, я був списаний, а, по, а мені було 44. А по 58 статті зворотній сили вона немає. І то, що це воно, у нас не об'явлений стан війни, а по воєнному стану вже все пройшло. Слышали меня? А, и штраф, и рошек мал на 60 дней. Продолжения у нас мобилизации не было. Чули? Куда? А проблема Куда? А, кто, это такие? Ну кто это такие? Дивись, чтобы я с ними проехал, шановно, я вот серьезно кажу. И они мне показывают копии листка, что они есть держслужбовцы. Показывают, Показывают мне на Показ. цей блокпост, да. Вы вообще такую ситуацию. В я... Складывали... э, слушай, ты мне, ты мне ты вот все лапуха, знаешь, кому будешь обуваты? Да, да, и не надо мне, и мне... Приймаете. ты понимаешь, чем это закончится, если я туда поеду? Ну, как... выслушай, я знаю, вы, чем вы, это вы, знаете, закончится, я вы, просто вы. не хочу, чтобы у тебя были потом какие-то последствия, ну, и у них так само. Есть, ты что думаешь, что война не закончится скоро? Вы будете вы. беспределить так всю жизнь? Беспределит. Ну, беспределите, ты мне ничего не... покажи мне в лицо, у тебя должна быть, вот ты мне обвиняешь, что я бегун, правильно? Не бегун. А кто я? Особа, яка потребує е, особа, особа у там біжить. Я людина з Да, згідно звідна шостої статті України. Чукає Олександр 70-го року народу да. так, житель міста Ладиш. Да. відповідно до інформаційно-пошукової системи національної поліції. Ви від 26.03 шостого нуль потребуєте доставки. Е, на якій підставі я, я маю порушення військового обліку? Чому мав не явитися? Та якого порушення? Я строкову по 210 строкову службу провів у 1988 році. Шановний, я присягу ТЦК СП не давав. А это, а, ну, так вони, вони, вони не утворені нічим. Я давав присягу Україні. Поняв, коли був воєнкомат, АЦК ТЦК СП для мене не є орган. Лопуха, а бывай кому-то другому. Ты же нормальный пацан. Не надо мне вот эта дурачка вот это включать. Я туда не поеду, еще раз говорю. Поеду только тогда. Я говорю, будете ломиться. Что будет в руках? Буду, блядь, защищаться. Зида 40 статьи. Я еще. Накачайте колеса, я поеду. 40 статьи. Да. Ну да, я буду керуваться зида 40 статьи статьи. Самозахист Какого закона? А я тебе потом расскажу, какого закона. Василий, вы сейчас накрутили ситуацию, да. серьезно скажу. Да, да. Я боюсь за свою жизнь. Полчаса... Накачайте и поедем. А ну, Накачайте и поедем. Дайте договор. Да. часов ехать до того ТЦК. Ну, ты... я сейчас сяду в своей машине и поеду. То оно так и... Ну. No. Я же ничего, ничего не скажу. 15 минут для того, чтобы они сказали тот протокол. Вам 55 лет. Пацаны, згідно, блядь, 17 статьи, вы и там на передовой. Вы, ты, а вы, вы фахівці, я за вас, кстати, слухай. Я плачу налоги. Роблю, высушаю, роблю, высушаю меня, роблю... Роблю и плачу за вас налоги, доначу, да чтобы у тебя была форма, чтобы ты был сытый, обутый. Тебя всю жизнь это... А ты меня сейчас посылаешь, чтобы я пошел воевать? Я тебе клянусь, я не пойду. Но я тебе говорю, если я пойду и сюда приду, то это в деса номер два будет. С тобой первым. И с ними так само. Я еще раз говорю, Одесса будет номер два. Вот мужика слово даю. Я еще, это не надо мне, прорыв. не надо мне вот так писать, а понял? Я не боюсь туда пойти, ну, но, у, но я тебе говорю, что, блядь, вот это все лица я запомнил. Так, и все, это ну это и все, вырезать. война все равно закончится, но учти. Потому, вот как вырезать. ты мне будешь потом лицо смотреть в ладыжни, вот это будет самое главное. Какая разница, так что вы, что вы тогда пенсионера трогаете? Я не, был, я не был там в облику, я не давал свои зиды на свою обработку своих персональных данных, иностранному легиону. Иностранному? Да. Вот ты мне докажи, что он, державная Но структура, я и я пойду. Да, Объявите стан войны. И я пойду воевать. И не надо мне гроши, А, а я еще раз говорю, так, блядь, ты меня... Ты что, дурачка с меня делаешь? Ну дурачка делаешь. Бо підлягає тобі доставить. Я не підлягаю. Докажи, що ти мені об'язав туди доставити. На якій підставі? Ви Покажи мені бумагу. От якщо ти мені покажеш цей приказ, що ти маєш мене запіхивать, а чого ти мені в АТБ? там охранники нужны. Звернення відносно вас в від 26.03. Поточного року. Ну і що? Ну і нічого. А не, а рум, Объясни мне, ТСК, СП, что это за орган, какой структуры... Не, нормально, я тебе в это... Не надо, вот эти пальцы мы знаем. Я еще раз говорю, я, кою, я выступай. Ничего страшного. Все, все эти манипуляции я ваши знаю. Я еще раз говорю, с единой кое-статьи, вот вот, как особо это а ну, так, а что ты, а че ты меня посылаешь туда, куда я не обязан? Ну, потому что я не обязан. Покажи мне, где я обязан. Чтобы я был обязан, надо объявить стан вины. Вы чули меня? То покажите мне бумагу. Покажите мне, шановный, покажите мне бумагу. Згидать 281 статье. Покажи мне бумагу. С речи прокурора постанову, что я в розшуку. Не в розшуку, а Нет. ты Нет. Ну ты мне сказал, что я в Рошику. Пилягайте доставку. На какие представе. Покажи мне. Ознаем меня. Ознайом меня. Словесный понос тут не идет. Ну это понос, понимаешь? И ты сам знаешь, что это манипуляция. Я еще раз говорю. Да не будет так, как ты вы хотите. Я еще раз говорю, я сюда вызову 100. Ну а зачем это должно быть? Зачем это ай-яй-яй должно быть? А зачем? Вот ты мне скажи, для чего ты это делаешь? И ты подлягаешь. И ты под ты должен идти служить, я не должен, я гражданский, я присягу не давал на верность Украине, а ты это цксп а ты давал. Я ТЦК СП. Василий, я серьезно на просто правда. не, не, вот понимаешь, не я, я, я же понял вот этого бородатого, что это Брудницкий дал фас. Понимаешь? И вы меня всячески, бля, вот это ловите, хотите, бля, вот это мне сделать как, пакость какую-то. То права он там лишал, то еще что-то делал. Я тебе говорю, все равно ничего не будет. Я тебе говорю. Ну так накачайте колеса, я поеду домой. Я еду с, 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 критической инфраструктуры. Я копал окопы в Черниговской области. Сейчас должен ехать в Новую Одессу, высушать. Вот завтра должен в Новую Одессу ехать на разминирование. А вы мне не даете, вы прешкаджаете. Ты чуешь меня? Я еще раз говорю. Я, Зара, приехал вид, вот, с критической инфраструктуры, копал окопы в Черниговской области. Работаю в автостраде. Сейчас должен завтра быть в новое Одессе на разминирование. Вы перешкоджаете этому. Вы в Где кому? Так вы, меня, в чем я обмеженный. Это же слова все. Вы не хотите то, что я говорю. Потому что я слова, я факты. Без бумажки ты какашка, с бумажкой человек. Ты ж знаешь, это прекрасно. Ну а зачем ты ж меня дурака делаешь? Ты ж, ты разумная людина, фахивец. То ви І от скажи, того, от, от для чого прийдете? він взяв спустив мені колеса? От що це нормальна людина? Ми покажемо вас, просто так їдьте додому, там зустрінеться. Є по планшету, що ви підлягаєте доставці. В чому проблема? Ви не маєте права мене доставляти, ти можеш мене доставити, вислухай. Якщо я щось нарушив, доставити в відділення поліції, якщо я щось зробив кримінальне. А ТСК, СП, до тебе взагалі нічого немає. Ви ж не сутеньори, правильно?